Алгоритм поездки готов. Поверните направо. Держитесь правее, а затем поверните направо. Поверните направо. Через 300 метров поверните налево. Поверните налево. Через 300 метров поверните направо. Поверните направо. Приехали. Спасибо за компанию. Маршрут построен. Маршрут перестроен. Поверните направо. Через 300 метров поверните направо. Поверните направо.
Держитесь правее, а затем съезд. Съезд. Поверните направо. Прямо. Держитесь правее. Держитесь левее. Держитесь левее. затем съезд. Съезд. Поверните направо.